Друзі, всім привіт на телеканалі Астрофеномен. І сьогодні разом із нами буде спілкуватися відомий астролог Влад Рос. Однозначно, ефір, як і всі попередні, буде цікавим, конструктивним і з прогнозами. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі. І, звісно, якщо у вас будуть залишатись якісь питання до нашого спікера, не соромтесь, пишіть у коментарях. Почти, Влади, приветствуем вас на нашем канале Астрофеномен. Ради вас, бачили. І хочемо поговорити сьогодні з вами, все ж таки дещо про вибори в США, які наближаються, зокрема про так званий мирний план Трампа. А як вважаєте, що це загалом за мирний план по врегулюванню збройного конфлікту в Україні? І загалом, що може він принести нам? Чи є там хоч якась крапля чогось позитивного? он пригодится, этот план, потому что, ну, по последним данным становится ясно, что против старика выйдет все-таки какой-то молодой, да. Можно было понять по аксиоме, что старик может выиграть только у старика. То есть Джо Байден мог выиграть у старика с Трампа старик, а старик Трамп мог выиграть у старика Джо Байдена. Аксиома меняться, если вдруг кто-то из них уйдет с предвыборной гонки, ну и у нас очень страшная ситуация в гороскопе. У Джо Байдена у него в сентябре месяце Марс входит в дом катастрофы смерти. Поэтому даже если он сильно будет хотеть оставаться номинатом от демократической партии, сама природа сделает с ним то, что он не хочет, дорогие друзья. Ну понятно, что уже полутруп или труп уже не сможет баллотироваться в сентябре или в октябре, значит, идти в президенты. Естественно, тут же возникает вопрос у республиканцев. Если вдруг у демократов произойдет замена, то ему придется тоже как-то убирать своего старикана, потому что любой старик проиграет любому молодому от любой партии. Поэтому уже начинают мысли про Ники Хейлин, может ее все-таки восстановить там и так далее. Поэтому все эти теории капитуляции Украины Дональда Трампа могут отмениться, а там ничего нету, кроме, дорогие друзья, капитуляции Украины. А и мне очень смешно, когда Лысая Ванга все время у нас нашептывает каждое, каждую неделю, это Дмитрий Гордон, да, что вот война закончится точно в этом году. Дорогие друзья, ну, нужно быть супер классным аналитиком, даже не астрологом, чтобы понять, что Москва, Кремль будет ждать, когда во власть придет их агент ФСБ, КГБ Дональд Трамп, они раньше этого война не закончится уж точно. Понятно, что даже если Трамп каким-то образом зацепится, за власть то это произойдет не раньше чем 20 января следующего года поэтому понятно что капитуляция полнейшая капитуляция Украины если придет к Трамп к власти а он точно теперь понятно не придет потому что вместо старика Байдена придет молодой человек вот возможно губернатор Калифорнии то есть в любом случае как бы ситуация не развернется до такой степени, что нам придется капитулировать. Ну а Зеленский всего лишь высловил пожелание Демократической партии значит, Соединенных Штатов Америки, что да, может быть мира, осталось там месяцы до него, но сам прекрасно понимает, что быть в войне в любом случае. Но вот так хочет от него Демократическая партия абсолютно импотентов. Да, ну, дорогие друзья, после такого убожащего выступления я вам предсказывал на этом канале, говорю, что Байден с треском проиграет дебаты и что он уничтожит себя на этих дебатах однозначно и бесповоротно. Да? Вот. И даже после этого разгромного поражения они его собираются оставлять в власти. Ну, дорогие друзья, там точно импотенты все у власти, которые не хотят помогать даже Украине. Влад, ви сказали про те, що можливо хтось буде знімати свою кандидатуру, чи буде Байден, чи все ж таки змусить Байдена зняти свою кандидатуру із виборів і не балотуватися в кандидата в президенти? У нього два варіанти його в будь-якому випадку насильно зараз будуть знімати. Ви ж розумієте, що таке американська печать, гіпсід, чому такі заголовки, що то неймовірне произошло, катастрофа везде? Но демократы понимают, что их донорские деньги могут быть слиты в унитаз. Ни один нормальный, э, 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 сказать, ни один нормальный, ну, этот э, донор, да, то есть тут миллионеры, там мультимиллионеры, которые вкладывают в предвыборную кампанию, стратегию Джо Байдена деньги, они не захотят теперь вкладывать ни цента. А если ты не вкладываешь теперь вообще ничего э, в кампанию Байдена, он точно по деньгам проиграет. Если даже он там, с большим преимуществом Трамп его по выборной гонке там, по деньгам будет обыгрывать, и он все равно будет идти до конца. Ну, он, понимаете, в сентябре, в октябре марсе у него уходит в дом смерти и катастрофы. Ну, я не знаю, как, как это случится, но мне кажется, мы Джо Байдена потеряем еще даже не доходя до 5 ноября. Ну, какой-то известный поэт этот, у нас Тут э, спикер сказал, то есть э, там политолог, что Джо Байден выиграет выборы даже находясь на смертном одре и даже в могиле. Ну, пускай, дорогие друзья, пускай. Но мне это уже смешно. Поэтому, дорогие друзья, я вам делаю конкретный прогноз. Джо Байден выбыл из, э, из гонки президентской, а там остается старик Дональд Трамп, которого может обыграть любой молодой человек. Даже астролог Латрос из э, Украины. Ладно, тоді у вас є точно всі шанси йти на вибори у США. Але це якщо жарти жартими. А що стосується серйозного, чи дозволять у США балотуватися і з'явитися пріорі якісь новій людині? А у передвиборчій гонці? Ну чому б, щоб це не був кен да тобто у нас є баргі, а є кен да а кен у нас губернатор Каліфорнії. да, Гэри Ньюсом, или как там его, Гэри Ньюсом, я могу путать имена, а еще говорят, что Хави Ньюсом, понимаете, у него много имен, и он Кен, он действительно потрясно может провести дебаты с Дональдом Трампом уже осенью, у них, конечно же, победит, он прекрасно выглядит, прекрасно выстроена у него речь, прекрасно может уничтожить любого своего соперника в риторике, ну и понимаете, у демократов просто не остается выбора, хотя бы по той причине, что Юпитер в гороскопе, значит, этого Ньюсома будет находиться прям градус в градус в доме власти и успеха 5 ноября. Юпитер в одном градусе, в точном градусе с его Энцией, вершиной его успеха жизни. И если все-таки демократы отдуплятся и поймут, что даже после того, как... Джо Байден перебрал с колесами, поэтому так провалился. меня спрашивают, а почему Джо Байден там, на митингах со своей женой хорошо выглядел, а там как-то растерялся, говорит, дорогие друзья, просто перебрал колеса. Таблеток было слишком много, ну, для понятного языка. Поэтому да, Джо Байден себя похоронил, мы уже к нему не будем нормально относиться. Ну, а единственное, кто точно и гарантированно выигрывает от, от демократов эти выборы, это Мьюзом. Да. именно он, а не какая-нибудь там жена Обамы или еще кто-то, не смогут так супер классно за, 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 за короткое конкретное время заменить Джо Байдена. Это обязательно должен быть белый мужчина. Противостояние к Трампу, да, тоже он тоже белый человек. Да. Это обязательно должен человек, обладающий супер классным Підвішеним язиком ріторики да, даю ну, это, конечно, человек, котрого ЄПІТ сімо власті будь прямо в домі власті на 5 ноября. дякую вам, Влади, за прогноз. І Давайте поговоримо. Чому знову почав активно з'являтися пан Арестович? До чого він готується? Можливо, в Україні планується все ж таки найближчим часом вибори, і він буде просувати якимось чином свою кандидатуру в якості. також кандидатов в президента, або на инши, какие-то высокие чины? Ну, сейчас негласная как бы, команда дана, что выборы должны состояться весной. Почему-то все уверены, что могут быть какое-то перемирие этой осенью, хотя я вижу, что ну, как можно достигнуть перемирия, когда будет солнечное и лунное затмение в сентябре, в октябре месяце. Все думают, что будет перемирие в октябре месяце, когда будет дьявольское затмение 2 октября. Еще и 2 октября в этот же день приходит и меняется генсек НАТО. Дорогие друзья, чудес не бывает. Все говорит об обратном, что нас ждет вторжение Российской Федерации в одну из стран НАТО. Да. Нас ждет возможное нападение с территории Беларуси в направлении Киева, да, дорогие друзья. О чем речь? Какие мирные переговоры? Мне просто смешно, когда эти все начинают говорить о том, что вот-вот будет мир, а потом еще будет это закончено военное положение, а там еще и того, где будут выборы весной. Но к ним действительно уже начинают готовиться, уже все там между собой там чего-то там, в том числе Арестович думает э, при, приехать сюда. Ну и Арестович меняет, понимаете, россиянам нужен был человек вместо Медведчука, вместо Януковича, вместо, не знаю, то есть партии ну, ну, все вы понимаете, синие-голубые, там вот, э, с ними тоже давно-давно покончено. Ну, он должен как бы олицетворять русских, русскую речь в Украине, да, и он был избран, поэтому не случайно сразу несколько интервью получилось буквально сразу, там, я не знаю, там. если ты выходишь у Собчак, дорогие друзья, вы должны понимать, это не случайно. Собчак бы не разрешили выход Арестовича, если бы это с Кремлем было, как бы не соответствовало бы этому пожеланию. И то же самое это касается и других интервью, ну, возможно, там э, с другими, э, значит, э, те, которые, бы, которые брали интервью, это, может быть, и не так явно было, но то, что Собчак совершенно не случайно брал интервью Арестовича, он является лидером теперь оппозиции Украины с точки зрения Москвы. Ну и, конечно же, дорогие друзья, я вам сообщу очень большую новость. Да. Там идет большой дождь денег. Карман Арестовича, вы все понимаете, что он прекрасно всегда относился к Абрамовичу, у них всегда были хорошие отношения. Ну, а кто не знает, Абрамович это кошелек Кремля. В общем, все там проплачено. Дорогие друзья, да, это... Аристович готовится возглавить оппозицию русских русскоязычных обиженных да, в Украине этой весной да. ну и многие к этому уже готовятся я думаю это фейс-старт и никаких выборов весной скорее всего не будут хотя бы по той причине что Москва будет дожидаться когда придет к власти Дональд Трамп и, и, и сделает так 20 января что Украина капитулирует понимаете не может Украина выйти на мирный трек до того как Москва не захочет Повідіть Дональда Трампа президента. Но он може бути тільки в тому випадку, якщо Джо Байден продовжить свою каденцію. Ну, мені здається, що вже к того времени може лежати в гробу. Дякую вам, Влади. Чи планує Путін повторно наступати на Київ до кінця літа? Від вас прозвучала фраза про те, що це можливо, як зорі говорять на рахунок саме літніх місяців? А нічого не змінилося ще полгоду назад, ще зимою говорив, що. Путин, человек на него сильно похож, так да? в последнее время, кстати, совсем не похож, будет нападать именно на Киев, на столицу Украины, этим летом, да, когда высохнет там все болота, ну и когда действительно будет как бы такая ситуация, что настолько он может напрячь Украину, чтобы она сама сдалась. Да. Они, конечно, нас сильно выснаживают, да, то есть и, конечно же, вот это нападение до сих пор сопротивляется этому батька Белоруссии, да, то есть Лукашенко. Поэтому на, на предыдущей неделе он сказал, что мы собираемся напасть там в Житомирскую области. Нет, дорогие друзья, идет усиленная подготовка нападения, значит, на Украину с, с, с территории Беларуси. Об этом знает Лукашенко, об этом знает, что лучшее время нападения во время Олимпийских игр. Поэтому, конечно же, я бы сказал бы так, что для Киева и Киевской области, Черниговской области самый небезопасный момент, это, конечно же, у нас конец июля, август месяц, когда орки могут перейти границу Беларуси со стороны с Украины. Естественно, понятно, что Киев взят не будет, но то, что они будут пытаться в том направлении идти, вот пока звезды, так и полгода назад говорят об этом, и я совершенно уверен, что орки могут пойти со территории Беларуси. А Влада, чи готует застосовувати разом с и ядерным зброю, чи це это будет все-таки винятково наступ? Не, ну причем бы нет, если использовать своих, значит, сателлитов, да, ну и Россия сама использовать ядерку не будет, но Беларусь, например, может использовать побольше, а Северная Корея может использовать, я не знаю, по японским островам или ударить вообще куда-нибудь до Соединенных Штатов. Ну и самое главное, разгорится большая война Хезболы с, Ираном, с Израилем на Ближнем Востоке. Ну и там может ядерка ударить даже и Иран, у которого появились первые ядерные бомбы. Вот. Поэтому нас ждет очень горячая осень. И очень как-то странно, когда некоторые, особенно лысые гордоны, лысые ванги, да, рисуют перемирие в октябре месяце. Дорогие друзья, там будет солнечное и лунное затмение в сентябре. Дорогие друзья, ну как может быть на солнечном и лунном затмении перемирие еще оно и дьявольское, дорогие друзья. Еще и в день смены генсека НАТО. Да, новый генсек НАТО придет в дьявольское солнечное затмение. 2 октября на свой пост зайдет. Рюте, дорогие друзья. Как вы думаете, если Рюте взойдет на свой пост 2 октября в день солнечного затмения, НАТО не вступит в войну, я очень так сильно сомневаюсь. Я бы, например, какую-то другую бы дату избрал для его вхождения на этот трон. Но для меня кажется, что это может все закончиться даже ядерной войной. А, Влад, на сегодняшний день, что выстачает ресурсов в России? Я имею на вазе самое про людские ресурсы. Ну, они могут в любой момент объявить всеобщую мобилизацию. Да? То есть они терпят, да. Для до последнего, да, каким-то образом, чтобы Украина капитулировала, дала области там и так далее. Но вдруг в какой-то момент они поймут, что Украина уже все, не сможет отбиваться, нету оружия, они тут же собирают могучую свою армию орков, да, они могут, дорогие друзья, привлечь до 5 миллионов населения одномоментно. Вот. И, конечно же, там еще и многие у них там находятся всякие там кубинцы, всякие там я не знаю, там из, из Африки у них уже товарно. Сейчас еще отряд строителей из Северной Кореи приедет. В общем, если надо, вот, если надо, они могут организовать большое количество своих людей. Но пока они хотят просто, чтобы Украина капитулировала, чтобы был не заморожен конфликт. С их точки зрения, им два года хватит, чтобы потом пойти опять на нас и захватить уже всю Украину. Большая ошибка Зеленского будет состоять только в одном. Если он допустит это перемирие. Если Зеленский допустит это перемирие, то, с одной стороны, да, перестанут погибать наши воины на фронте, но, с другой стороны, через два года Украины не будет. А, еще буквально несколько вопросов хочу задать вам, Влада. Чи будет Россия присутня на другом саммите миру? А зачем вам это? Они будут дожидаться Дональда Трампа, своего любимца, они там у них прям, когда на дебатах он разгромил Дональда, вернее, Джо Байдена, они там все праздновали, как в свое время Жириновский открывал шапанское они там все отпились, все прекрасно теперь понимают, что если Джо Байден останется со стороны демократов, то точно Дональд Трамп побеждает. Ну, Дональда Трампа Юпитер находится в близнецах транзитных, а там у него дом власти и успех. Единственный, кто его может обыграть с таким же Юпитером в близнецах в доме власти, это Ньюсон. Поэтому, да, все идет к тому, что на данный момент, что Дональд Трамп станет президентом. Но вы, дорогие друзья, должны понимать, что если такой у нас есть сатанист, у нас Космос, который выступает на канале Фейген Лайф, если он что-то говорит, и, значит, случается, случается с точностью Дональда Белла. Тот, он сказал, что Трамп точно будет президентом, оранжевый дирижабль возглавит Америку. Значит, точно, дорогие друзья, от меня уже к вам секрет, точно, значит, Дональд Трамп не будет президентом. Это говорит астролог Латрос. Спасибо вам, Влад. Я пожалею. Мы с вами так говорили на рахунок заморожения конфликта сегодня. Але чи можливо, те, що все ж таки Україна сяде за стіл із Росією щодо перемовин? Переговори вони, вони ні вони чему не приведуть. Так, да, ми сядемо спеціально для Джо Байдена чи демократичної партии за стол переговорів в октябрі, вони можуть початися однозначно і скорее всего, так і буде в Саудовської Аравии, но ні нічого не приведуть и нічого не закончиться. Они можуть привести только к одному: капітуляції України. Ну і на завершення, яким буде липень для України, які ключові енергії проходять, які дати у липні є позитивними, яких краще остерігатися на думку ваш, вас? Ну, негативне – це середина місяця. У нас там жорстке, жорстке седіння урана, і звезди, алгор, дьявольської звезди, поэтому всякі фаби, всякі бомби літіть, мабуть, саме в середині місяця. Начаться это все будет с саммита НАТО в Соединенных Штатах, в Вашингтоне. Прям вот 10-го начинается этот аспект ужасный, 11-го будет саммит. Да. И бомбить на Украину будет все, все это время. Могут лететь всякие рода снаряды, ужасающие ситуации, мирное население. То есть Армагеддон такой конкретно именно в середине месяца. Дальше ситуация успокоится где-то между 22 и 30 числом будет более-менее. Благоприятная ситуация, ну а для бизнеса взаимоотношений, сделок, долгосрочных планов, самая прекрасная первая декада июля. Ну а на моем канале все уже давно вышло, весь прогноз от Илья в расширенной версии. Подписывайтесь на канал Влада Росса, да? ставьте лайки, также заходите на мой сайт VladRoss.ua и заказывайте натальные карты и годовые советы.